Если б было море пива, я бы дельфином стал красивым. Если было море водки, стал бы я подводной лодкой. Червячок! Помогите, плес! Интересно, если я съем саму себя, я стану толще или исчезну совсем? Ай да посрать. Пойду лучше пожру. Это Ронни на летающем самокате, который кушает булочку. Ничего особенного. Девочки, я свободен. Это мы с моим одноклассником рисовали Арнольда. Толстым я, тонкий его. Оцените нас. Дебилы, блять. Одиночество. Это с виду это одиночество. Одиночество. Подожди, а вот двоюродная сестра Пятачка. Подписывайтесь на мой YouTube канал. Это что, твой номер телефона, да? Нет, мне их два. А вот я. Ва, кстати, узнаете, это Ричика. Нет, не узнаем, меня никто не знает. Да ладно. Ритка бежит. Настя, ой, Рита. Валим. Нахера валить, когда такое существо идет? Настя. Девочки, ждите. Ладно. Рано. Я просто бегу, мне холодно. Ой, бля. Красиво на улице. Кто-нибудь слышал, чтоб я на уроке заорала? Да. Мне Яна, блин, между копчиком так вот херак с карандашика. Она заржала. Так вот, что это было за педофилия? А, понятно, короче, чуть не сдохла. Это Настя, ей походу попец. Мне плохо. Ей попец. Пока, машина. Пока машину дай поснимай. Снимай! Ой, она нас смотрит, уходит. Блин, там ВК. Мы с Яной идем, я прям перед учителем идет. Такая, сосайку насай. Да откройте мне. Откройте мне. Стой. Я опять снимаю. Смотрите. Как вы думаете, что? Мусор? Вот. Не, ну реально, у нас тут тоже мусор. Да хера мусора. Даже в садике мусор.